Всем привет, ребят! Вы снова на канале Shadow Apple. И сегодня я буду посмотреть аддон под названием Campfire Addon. Вот. Ссылку я оставлю в описании. Ссылочка у меня. Campfire Mod. Я знаю, что у меня давно не было роликов, точно было просто без снимать вместо ролики. Когда успеваю на басовые ролики, я приступил к съемке этого видео. Ребята, напиши в комментариях что-нибудь о Майнкрафте 1.9.05. Я грузил их. Так не очень. Ну, давай, скушайся. Вот. Ох, старый новый Майнкрафт. Вот. Campfire. И вот еще хочу. А, не можно снять? Ой, хорошо. Реально. Вот. Можно тут. Блин. Вот у нас ой. Свои ничего. Не снижается. Интересно, а будешь гореть? Попробуем. Я должен быть или нет? Даже не горит. Ну ничего. Успеем. Ну, одна не идет. Там такое. В принципе, ребята, на этом видео уже можно смело заканчивать. Не забывайте ставить лайки и подписываться на канал. И помните, вы можете скачать этот мод по ссылке в описании. Всем пока.